Дякую, що з нами залишаєтеся? Вівторок, 2 червня, другий блок поради лікаря. Прошу теж активно долучитися у цій частині. Ну, єдине, що менше часу буде на цей блок 25 хвилин максимум. Тому прошу всіх, хто захоче почути відповідь на своє запитання. Зокрема, сьогодні говоримо про артеріальну гіпертензію і більш детально говоримо про гіпертонічний криз. До речі, відомо, що гіпертонічний криз як прояву складної артеріальної гіпертензії відмічається близько одного відсотку людей, що страждають на гіпротонічну хворобу. Практика показує, що дуже часто будь-які підвищення артеріального тиску лікарі. Розглядають як гіпертонічний криз, що не завжди виправдане. У той же час гіпертонічний криз, являючись невідкладним станом, може стати джерелом ускладнень, які по своїй значущості та ургентності переважають його. За мить будь ласка, одразу за кілька секунд можете починати телефонувати, тому дуже прошу активно долучатися до нашого ефіру. Будьте з нами. У нас у студії сьогодні Марина Длуженко, кардіолог, доктор медичних наук, професор 223-09-71, Телефон прямого ефіру. Давайте щоб одразу ваші дзвінки пролунали в ефірі 22-23 хвилини. попереду. починайте вже телефонувати. Артеріальна гіпертензія, гіпертонічні кризи, в зв'язку з спекою, збільшується кількість людей, які потерпають від перепадів тиску. Прошу починайте телефонувати. Марина Микола, добрий день. Добрий день Сьогодні Хочеться якось окремо про гіпертонічні кризи, тому що раз по раз чуєш, і люди якось починають говорити. У мене був гіпертонічний криз. Інші теж у мене теж був гіпертонічний криз. Але я так розумію, що не завжди підвищення артеріального тиску це є гіпертонічний криз. Що це дійсно гіпертонічний криз? Як правильно зрозуміти? Ви дуже правильний вопрос задали. тому, що давлення може повиситися просто слідці фізичська. нагрузки может быть следствие именно физической какой-то активности, а может эмоциональной нагрузки mm -hmm. или активности mm -hmm. и поэтому это мы не считаем это нормальный физиологический подъем давления, это реакция организма на стресс. Yeah. но если этот стресс зафиксирован да, э, если это часто происходит то в таком случае может развиваться гипертоническая болезнь. но очень важно здесь отметить, что существует два вида: криза. Бывает криз, в общем-то, легкий, обычный криз, да, не осложненный. Бывает криз тяжелый, осложненный. Вот, к сожалению, осложненный криз, мы с вами всегда должны такого пациента направить в стационар и сразу же госпитализировать. Потому что это, в общем-то, грозит развитием и инфарктов, и инсультом прежде всего, и отеком легких. Такие должны пациенты находиться в стационаре вплоть до реанимационных условий. Но если если криз, в общем-то, может быть как обострение гипертонической болезни, И если криз возник уровень артериального давления где-то ну до 40, возможно, да, от обычного уровня, то это, в принципе, мы можем расценивать его по клиническим данным как криз неосложненный. Хотя в то же время для человека, у которого обычно 90 на 60 уровень артериального давления 130-140, да, то, что мы даже называем иногда нормой целевым уровнем снижения артериального. Давлення, Вот для нього це може бути криз. тому здійснення підходити індивідуально. Двісті двадцять три прошу, готові вже будемо вас слухати. Гіпертонічний криз, я так розумію, що він ну і відтриває до кожного індивідуально. Може, перебіг так, я маю на увазі, і може бути кілька днів навіть. Як зрозуміти, ну дійсно відбулося підвищення тиску. Людина гіпертонік. Відбулося підвищення тиску. Людина випила свої пігулки. Скрипас... Они не помогают. Вот он, они не поним... да. Они не помогают. Да. она выпила сегодня человек выпил сегодня обычные назначенные препараты, да -да. а смотрит давление повышается. Она принимает вторую таблеточку, а давление опять растет. Человеку страшно становится, что делать? Угу. Обычно врачи есть рекомендации, да, да. которые обычно мы даем, которые делать при кризе. Ну вот выполнила она эти рекомендации. Я не хочу по телевизору ну, говорить. Я так, вот. я Приняли да. и. Опять продолжается. Ну, конечно, здесь необходимо уже вызывать скорую помощь, естественно. Но очень часто человек может и сам себе помочь, потому что принять дополнительную вот помощь, чтобы, в общем-то, не развивался криз осложненный. А как развивается осложненный криз? Человек начинает сразу же ощущать, например, онемение в руке, онемение в ноге, нарушение зрения, нарушение речи. Или, например, И, начина... все знаки... это серьезные инсульты. знаки на... да. или mm -hmm. хотя бы приходящего нарушения, транзиторная ишемическая атака. атака. Это то, что мы говорим, mm -hmm. что в течение суток mm -hmm. какие-то произошли нарушения, которые затем самостоятельно, ну, помощи лечения, они восстановились. Mm -hmm. Но если это затяжное течение, это мы говорим об осложненном кризе. Кроме того, может быть выражаться в том, что может нарушение ритма быть ощущение боли за грудиной. Мы понимаем, что этот криз осложняется уже, может быть, стенокардией или острый коронарный синдром. Еда Дзвонивач, прошу говорить. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, если людина перенервалась, у нее иначе пішов тиск высокий, а потом падает, и температура 34, дуже низкая, голова крутится, в очах темно, и ходить Вобче не можна. Вклад. Ну. Спасибо. Що ну, делать? дуже високий тиск це який стоїть? ну, може 170 на 100. А потім а потім, а потім падає, які стоїть? Паніє, падає 120 на 70 mm -hmm. і температура 34-35. Це, а, е, тиск сам падає чи це за допомогою якихось піл? Сам падає. Так, сам падає. Ну, угу. прежде всего здесь очень важен был какой-то эмоциональный стресс, и прежде всего человеку нужно убрать вот этот основной очаг раздражения, да, очаг стресса, скорее всего принять просто для начала успокоительное, uh -huh, uh -huh. просто какое-то успокоительное. И если пройдет этот стресс, то будет человеку, в общем-то, решиться этот вопрос. Ну и, конечно, необходимо обратиться будет уже, наверное, к врачу, вот, потому что, ну падение температуры это понятно, просто напросто реакция организма вегетативной нервной системы на вот такой вот стресс. Организм долго не может находиться в состоянии стресса и высокого уровня артериального uh -huh. давления затем происходит падение самостоятельно, как мы видим, и даже вегетативная реакция, как падение температуры. Поэтому страшного, в общем-то, в данном случае ничего нет, но человеку не надо нервничать, конечно, и принять хотя бы успокоительное обязательно. Mm -hmm. Так, ну вы почули далее чекаем, 223.09.71, хотелось бы. А что тогда, вот мы, до ускладного гипертоничного кризиса, Ускладненого, що характерно для такого а, стану людини, ну зрозуміло, що така людина має потрапити обов'язково в стаціонар. Тут же, знаєте, це... займатися, вибачте, полеж так, я тобі якось допоможу. Ну це нонсенс. Де очень важно, щоб окружающие могли правильно. оказать помощь, да. а основная помощь такого человека необходимо доставить в стационар, вызвать скорую помощь. Может человек потерять сознание, mm -hmm. может упасть mm -hmm. на улице. И не всегда это, поверьте, это пьян, пьяный или не всегда это человек какой-то бомж. Всегда наверное нужно подойти, посмотреть, пульс пощупать и спросить, какая нужна помощь. Чем больше мы будем добрее друг другу, тем наверное в общем-то больше наших родителей или близких останутся в живых. Потому что здесь очень важный момент. Часто бывает, когда видишь на улице человека, да, даже если он и выпил, но все равно у него может быть высокий гипертонический криз, или наоборот, острый коронарный синдром развиться. Который, в общем-то, и начинается именно потери сознания, падением, и трудно понять, что с этим человеком, да, который вам встретился на жизненном пути на улице. Поэтому всегда нужно оказать какую-то помощь. Мне нравится, что даже вот за границей, не только в аэропортах, но даже на улицах, да, стоят вот такие ящички, дефибриллятор. Когда остановка сердца у человека, да, может развиться, когда нарушение какое-то сложное, нарушение mm -hmm. ритма и потеря сознания. И любой прохожий, он может взять этот дефибриллятор и может оказать помощь, восстановить ритм, нажать кнопочку, приложить к груди кнопочку и восстановить ритм. И это, в общем-то, практика, которая уже есть и в аэропортах, и на улицах, в которой люди могут помочь друг другу, пока приедет скорая помощь, потому что все решает очень часто минуты секунды, которые, в общем-то, после этого мы не сможем восстановить кору головного мозга, пока 10-15 минут mm -hmm. не будет кровообращения. Поэтому вот эти вот вещи очень важны, чтобы люди оказывали друг другу внимание и помощь, то, что происходит, в общем-то, на, с нами на улицах. Вот. Потому что осложненный криз требует внимания окружающих. Человек может не помочь себе сам. Он уже в таком состоянии тяжелом, когда... Он может не, не, не оценивать свои, со, свое состояние. Что вообще следует сказать, что вот люди в таком состоянии, они могут быть агрессивными и не, не хотеть идти, ехать госпитализироваться. Они не хотят обращаться к врачу. Mm -hmm. И вот именно близкие, окружающие должны помочь, должны именно оказать вот эту психологическую помощь, разгрузку для э, такого человека в таком состоянии. У нас едут звонивач, прошу говорить. Говоріть. Алло, ви мене слышите студія? Ви в прямому ефірі, прошу. Ви в прямому ефірі? Так. Я пішла, як випала всі таблетки, повинен бути дуже тиск нормальний. А в мене все 45 на 98. Таблетки не допомагають. А які табле... таблетки ви випили вже? Які таблетки ви, ви п'єте? Які таблетки я п'ю, дитя на лаплів? А молоді, пінка, вот Боже, усе, усе разом? Ні, через якийсь час. Слухайте, викличте, будь ласка, швидку допомогу. Це дуже небезпечно, що ви бета-блокаторів одразу, декілька таблеток, бета-блокаторів одразу прийняли. Це дуже небезпечно, будь ласка, викличте краще швидку допомогу. не треба так до себе відноситись. Може, може бути о, о, якось порушення ритму серця. Будет... Что... викладіть слухавку, слухайте уважно. То, То через это тоже может быть, что вот видите, что происходит. Человек принимает один и тот же класс препаратов, да, вот в данном случае это были бета-блокаторы, и она приняла просто-напросто разных фирм, да, но это одного класса. Что может произойти? Давление не падает, оно не успевает упасть, но может нарушение ритма, затормаживание ритма нарушение. Вот вот это страшно в данном случае, когда она приняла 4-5 таблеток одного и того же класса. Ну, она же скажет, что через полный час. Чи це не... Ну, ну полный час, это сколько? Два часа, час, да, два так, часа. Разумею, все да. равно это продолжается да, да. действие. Еще ну, идеи, конечно. Да? Вот данная ситуация как раз очень нехорошая. Если бы угу. она разных классов принимала... А все, что она назвала, это один класс, да? Ну, только там один препарат угу. был другого класса. А так все остальные были одного класса, понимаете? Вот, поэтому это, в немножечко... Краще викликати швидку зараз, правильно? Да, так. Ситуація... Або сама вдома, або викликайте сама, або когось попросіть, ну не жартуйте. Тим паче, я тут, якщо тиск не падає вже стільки, я так розумію, цілий день так в такому ну, стані. Да, так, да. Ще okay. така спека дійсно. Вона ж впливає, правда? Спека впливає. Ви знаєте, от хороший вопрос ви підняли насчет жари. Дійсно, взагалі... така що ми коли зима в нас говоримо, що морози впливають на судини теж тут. Спека впливає. виходить так, що все впливає. Я думаю, що коли судини здорові, то на них нічого не впливає. Якщо Вони хворенькі, тоді чесно говоря, В общем-то, ученони, вот я uh -huh. публікували своє дане в американському журналі, да. Было, в общем-то, исследование проведено, как влияет действительно жара или холод на э, угу. общую смертность. И оказалось, что по, по большому счету на общую смертность, да, никаким образом не влияет. Правда, не брали, конечно, страны, вот особо я, жаркие страны, имеется в виду, там, Юго-Азии угу. или же Африка, да, вот осмотрели европейские страны. И, в принципе, в среднем, если, не да бог, происходит общая смертность, показатель, да, то он одинаковый, что... Угу. Когда есть жара, когда нет жары. Но все-таки субъективно мы ощущаем себя намного хуже. Да? И что нужно делать? Нужно как можно больше в принимать жидкости. Причем обычной воды. Вот вы налили чистую, хорошую воду. Это самое ценное, что может быть. Да? Все газированные напитки, подслащенные напитки, в общем-то, они, ну, они не делают. квасы, они... Да, квас. Они, в общем-то, на себя, наоборот, адсорбируют жидкость. Да? Чай даже иногда, да? кофе угу. то же самое. Поэтому должна быть до 2 литров, 1,5-2 литра обычной, чистой, хорошей воды. Человек должен наполнять свой организм, чтобы не было обезвоживания. И, конечно... Конечно, стараться, чтобы не идти по солнечной стороне. Если у человека высокий уровень артериального давления, да, часто наблюдается гипертоник, mm -hmm. то хотя бы это, чтобы была сломенная шляпка, чтобы это было какое-то, в общем-то, в тени больше времени проводить, чтобы это не было на солнце, чтобы это не было вот таких вот перегрузок, еще, конечно, и инсоляция, и тепловых перегрузок. Поэтому вот эти вот моменты, конечно, очень важны. Так, Едут Что говорить, а будь ласка. Алло. Добрый, Добрый день. день. Скажите, пожалуйста, я гипертоник. У меня давление поднимается, ну, а я контролирую, стараюсь его контролировать, поднимается где-то 170-180, и я принимаю бисопролол, амлодипин, ну, регулярно. И вот когда, оно у меня сбивается, то э, получается, что очень большая разница между верхним и нижним давлением. Даже когда поднимается, допустим, 170 на 60, на 65. Mm -hmm. Скажите, пожалуйста, вот мне труднее посадить э, черепное давление сердечная у меня невысокая. Что мне делать? Посоветуйте. Так. Спасибо за вопрос. Дело в том, что, ну, я не знаю, сколько лет вот нашему, э, э, с кем мы разговариваем, собеседнику, да, но очень часто подобная вещь мы называем это симптоматической гипер... э, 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 гипертензией. Даже есть классификация склофек... артериальной гипертензии, угу. систолическая гипертензия. Это такая разница? Да. Но чаще всего это все-таки характерно для лиц пожилого возраста. Чаще всего это характерно все-таки, когда происходит, ну, скажем так, атеросклероз сосудов. И тогда, в общем-то, нет вот этой лобильности определенной. И вот такое вот большое мы называем это пульсовое давление. Разница между верхним систолическим и нижним диастолическим называется высокая, большая разница ⁇ это большое, высокое пульсовое давление. Что здесь нужно делать? Бояться, во-первых, ничего не надо. Да, это фактор риска. Да, систолическая гипертензия – это фактор риска. Но все равно необходимо снижать систолический уровень артериального давления. И в данном случае в зависимости от возраста. Если у человека, например, возраст 60 лет и старше, то в таком случае достигать уровень артериального давления где-то 150. Пускай это будет 150 на 70. Да? Ну, до 140. Ну, можно оставить 150, если изначально было 170. Вот если это человек моложе, чем 60 лет, но в таком случае можно, конечно, постараться достигнуть 140 на 90, 140 на 80. Вот пугаться этого не надо. Это уже э, характерно для данных сосудов, такое, в общем-то, пульсовое артериальное давление. Вот, и, конечно, нужно снижать систолическое. В любом случае, да. Так, я снова дозвониваю, прошу. Пара. Добрый день. Да, добрый день. Пожалуйста, подскажите первый вопрос. Мне назначили принимать в 90, да? Но сейчас дорогой стал. Может быть, есть какие-то заменители. Вот был раньше делтиозем, но это делает горловка, сейчас проблемы. И второй вопрос а как можно почистить сосуды в домашних условиях? Спасибо Прочистить вам. Почистить сосуды в домашних условиях. Вы знаете, будем говорить честно, прямо откровенно выражение чистить сосуды, любое, что вам предложат, или чесноком чистить, да, ну, можно ершиком взять, почистить, ну, я шучу, естественно, да, мы не можем с вами взять и почистить сосуды. Мы можем с вами вести здоровый образ жизни, да, мы можем с вами не курить, не пить, заниматься спортом и диету соблюдать холестеринами новую диету, да, вот, а почистить сосуды, все, что вам будут предлагать, ну, это на сегодняшний день нет доказательной базы, что это помогает. Можно, конечно, и пить травы, и чистить сосуды. Чистить сосуды мы можем, если есть атеросклероз выраженный, да, атеромы, бляшки, то мы можем принимать, врач вам может назначить просто-напросто статины или другие какие-либо необходимые гипохолестериномические препараты специально. Вот это будет чистка сосудов, да, применение препаратов, статинов, например, на сегодня это наиболее доказательная база. Вот. А очистить сосуды другим способом, к сожалению, пока, в общем-то, у нас нет доказательства, что это помогает. А первый ваш вопрос, к сожалению, конечно, я понимаю, что вы в сложных условиях, вот, но назначать что-либо я не могу на расстоянии вам, поверьте. Обратитесь все-таки за медпомощью, и тот препарат, который у вас есть, можно найти синоним, вот, э, заменить его, конечно. А если что, приезжайте, приезжайте в Киев, пожалуйста, мы вас полечим. Так, снова едут звонивать, говорите, будь ласка. Алло, добрый вечер, ой, добрый день. Да, доброго ранку, добрый вечер, добрый день, ради вас чути, говорите. Добрый, добрый день. Добрый день. Добрый день, я выбачаюсь. Да все добре. Ну. вечер. Так, давайте. Меня зовут Татьяна Евгеньевна, я вообще коренная киевлянка. Так. Мне 62 года, вы понимаете, у меня даже никогда в жизни карточек не было в поликлиниках. Я никогда не болела, никогда ничем. Только того, что я в 35 лет мне делали кесарево, я родила ребенка. Одного-единственного. Но в прошлом году, весной, это где-то было в апреле месяце, мне стало очень плохо. Я пошла в магазин днем, я вернулась вся мокрая, потная, у меня голова мокрая, с меня все текло. Я пришла домой померять давление, мне этот аппарат не показывает вообще. Дочка меряет, у нее показывает, а меня не показывает. Она с перепугу вызвала скорую помощь, ко мне приехала одна бригада, потом вторая. У меня, оказывается, пульс был 180 ударов. Пульс? Вы представляете? Меня врачи уговаривали, но я не хотела ехать в больницу. Ну, хоть я такая не больничный человек, я не люблю ходить по поликлиникам. Но меня уговорили, я поехала, Медородок, потому что я тут недалеко живу. В кардиологическое отделение там очень хорошее было. Врач у нас все. Я пролезала там 10 дней, мне все восстановили. У меня давление мое вообще... Я никогда не знала какое. Оста оказывается, 140 на 90. Вопрос. В чем сегодня? Вопрос? И вообще, у меня, у меня давление вот сейчас, вот сейчас я только что померила, 180 на 74. Вот что это такое? Скажите, а когда вы в лікарні лежали, какой вам диагноз написали? Ну, аритмия. Аритмию написала, да? Конечно. Так, зрозуміло, дякую. Смотрите, очень часто аритмия развивается вследствие повышения артериального давления. Ну, скажем так, что вот этот вот сам механизм, да, элемент, который вызывает аритмию, да, сам субстрат, он находится в предсердии, и когда повышается уровень артериального давления, изменяется геометрия и развивается нарушение ритма. Поэтому... Для вас очень важно, чтобы уровень давления, учитывая, что вам 62 года, но где-то был 150, систолическое верхнее да. давление, не больше, чем 150. Вот. Тогда у вас это будет одним из факторов профилактики нарушения ритма. Конечно, у вас была пароксизмальная тахикардия. И очень важно, чтобы она не повторилась снова, вот такой приступ у вас. Поэтому вам, конечно, пожалуйста вам дали какие-то препараты, назначили препараты, принимайте их, чтобы у вас было давление верхнее 150. хорошо у вас будет 170, например, 150 на 70, 150 на 80, даже на 60. У вас наблюдается систолическая тоже, вариант систолическая гипертензия. Но Не допускайте то, що у вас зараз 180, тому що щоб не розвелась, опять же, такий же приступ пароксизмальний тих кардіальних. Марина Миколаївна, може так бути, що наша додзвончка яка сказала, що вона до цього періоду не зверталася до лікарів, бо не було потреби. Що і вона тільки дізналася, який в неї тиск, що насправді в неї такий тиск вже не перший рік. Підслухаюся нам, вона просто, ну, не знала. А коли це проявилось, порушенням ритму, відчуття були, в общем-то, доволі неприємні, і поэтому чоловік таким упав ні. И люди не знают своего. Так. это И это плохо. Хотя, конечно, счастливый человек, что она не обращалась. Uh -huh. Но лучше бы она обратилась и вовремя. Тогда бы не было такого приступа. И хорошо, что этот приступ так закончился благополучно. И дай Бог, чтобы их не было в, в перспективе. Uh -huh. Поэтому очень важно и в детстве мерить давление, и дети мерят артериального давление. Скажите, все равно же по вековым категориям детям. Какой должен быть там у детей до 10 лет, например? Ну, обычно Чья у детей по кто? более сниженный уровень артериального давления угу. чаще всего бывает, да, угу. бывает 110 систолическая а. там на 80 на 70 бывает 90 на 60 а. у молодых угу. девушек, угу. да, угу. мы называем это нероциклатурной дистонией, угу. невропатологи называют это почему-то вегетососудистой дистонией, все это одно и то же, в общем-то, угу. да, вот смотря какому врачу попадет. Угу. но надо ли это лечить сразу же? Это говорит о том, что нестабильность, в общем-то, как вегетативной нервной системы. Мы точно так же и в общем-то и сосудов да. Э, лобильность определенная mm -hmm. происходит. Поэтому ну, это, к сожалению, все гипотоники рано или поздно становятся гипертониками в перспективе. Вот это, конечно, неприятный mm -hmm. момент, но это именно mm -hmm. за состояние вегетативной нервной системы. Еда Звоневач, останет звенок на цей блог говорить. Здравствуйте. У меня mm -hmm. такой вопрос: моему сыну 29 лет. последнее время. Ну, как мы с давлением мы не меряем, но у него участился пульс, он чувствует, мы меряем давление, давление повышенное. Но в связи с тем, что скоро они приезжают на давление, а не отложка, не отложка долго едет, я как бы мне дают совет, что делать. Ну вот последний раз сказали дать анаприлем, но уколоть магнезию. Но я ему дала анаприлем, и пульс снизился, и снизилось давление. Магнезию я уже не колола. Я поняла, что это у него связано с едой. Вот, поэтому я не знаю, что вы посоветуете. Мы были у терапевта, делали электрокардиограмму, нормально, сказали, что это сосудистая дистония. Может быть, надо отследоваться от других специалистов. И как вы это повязали с ежи? Ну, мы так и повязали, что вот смотрим, я смотрю, что вот он покушал и говорит, вот его бросило в пот. Вот, и говорит, ой, у меня участился пульс. Меряем 120 двадцать mm -hmm. пульс. Давление 170 на 100. Ну, я сама гипертоник, я знаю, что себе принимать. Ему я не знала, что он молодой, боюсь навредить. Вот. Ну, вот мне посоветовали магнезию колоть и на пририн, пока приедет не отложка. Но получилось, что сняли это все, и у меня отложка не приехала. Но мы пошли к врачу, и мне просто так вот заметила. Вы знаете, я бы очень вам посоветовала, убедительно, молодой человек, 29 лет, обязательно необходимо сделать эхокардиографию. Нет ли каких-либо еще врожденных изменений пороков сердца или еще чего-либо? Обязательно нужно обследовать 29 лет, сделать эхокардиографию. Однако электрокардиограмма в данном случае она не может показать всех, в общем-то, всей патологии. Вот. Почему это связано? Возможно, это совпадение. Мы через. Всегда... это с Да, зижу, да могло быть совпадение или какой-то вид еды могут вызвать в общем-то острая еда там или что-либо помолипа но обязательно пожалуйста пойдите в кардиологу сделайте эхокардиографию сходите на прием к кардиологу это однозначно треба молодой давить, человек да? конечно 29 лет чтобы не было никакой врожденной патологии ой ну, добро что так проживает из за сына проживает але треба подивитися, не завжди все треба связывать с хорчуванием и с їжею. Но харчуватися в спеку тоже нужно немного изменить свой рацион, правда? Особливо к Це Конечно, она должна так, легкой. Says. Вообще очень важно, вы знаете, вот вообще вы молодцы. Вот благодарна вам, что вы проводите такие передачи, что народу действительно нужно рассказывать, в общем-то, о здоровом образе жизни, потому что очень часто люди не знают даже этого, как правильно. Вот, например, жара, да? Что нужно готовить, что нужно делать? Да. Молочное, пожалуйста, да? Творог, творог обезжиренный, кефир, кефир обезжиренный стараться или низкого калорийности угу. жирности, да? Затем много зелени. Много зелени, много фруктов. Вот именно вот зеленого цвета овощи, они, они спасают, можно сказать, в перспективе от сердечно-сосудистых заболеваний. Как можно больше овощей, овощей, фруктов творог, сыры, вот меньше никакого жареного, ничего горячего. О, Борщ, прекрасно можно сделать борщ овощ на овощном бульоне. Это прекраснейший с фасолью, да, с грибами, прекраснейший можно сделать. Не обязательно, чтобы это был наваристый э, борщ, ни в угу. коем случае, да. Чтобы это была легкая пища, чтобы организму было легко, в общем-то, переваривать и легко с этой ситуацией справиться, потому что и так огромная сейчас нагрузка. А просто чистой, хорошей воды побольше попить. Так, дякую вам, дякую до зустрічі. Обов'язково побачимося. Марина Долженко, кардіолог, доктор медичних наук, професор, була гостем другої частини нашої програми. Переходимо до третього блоку побачимось після реклами. Будьте з нами.